На На даний момент сейчас проходит тишина, ніхто не стреляет ничего. Так проходят регулярно обстрелы нашего блокпоста, других блокпостов. Летают ракети, минометы. Накрывает нас в районе 200-250 метров нас накрывали 3-4 дня назад с минометов. Ну, накрыли, не попали, не на 250 метров перелет получается. Вот По тут раз разнесли. Это осколок? это прилетело? Где прилетело? Мина. Ты... Мина. Мина. Мина? Вчера с ними пол, пол карусели улетела. Ну, На Тут Жилый квартал. Це дитяча карусель. А це попадання міною. Як бачимо результат, і в каруселі немає дитячої. А тут в цей момент могли бути і діти. и как проводится вообще вот обстрел? Под этот шум вставляются минометы, посадки. Проводят обстрел То есть они совместно с нашими под шумок? Под звук. Под звук, как сложно. Происходит. Города, в которые сразу... Вот с этой стороны Донецкий аэропорт. Это уже напрямок Идет на Луганск. А это на Авдеевка. Тут наибольший в Европе коксохімічний завод находится. Уже работает. Еще давным-давно не працює. Мы находимся... Вот мы взяли получается, Авдеевку 29-30-го. С тех пор мы находимся... Война приобрела оппозиционный характер мы находимся в ожидании штурма мы готовы к штурму Донецка но смотрите, штурм Донецка скорее всего как он будет происходить сектор за сектором или ну, любой большой город возможно можно взять только по частям не, ну Если Россия знаете как Грозный а... брала ну Россия брала Грозный первый раз знаю а второй раз она его просто уничтожила а потом уже превратила в умный пейзаж зашла пехоту. такого конечно я уверен не будет Никто такого себе не позволит. Ну, он не взорванный. А как вы его нашли? А, ну, местные жители обратились. Выехали на адрес. Не взорвавшаяся минометная мина. Là, frankly... Là, много таких сейчас по городу? Редко, редко. Вот не взорванных редко. В основном все работают. Он не взорвался, но... развалил полдома и не взорвался. Прилетел все синоватые. Синоватые пока не надо. Все-таки сепаратисты стреляют, и таким стреляют, что я, ну, честно говоря, такой чудесный. А что это такое? Скорее всего, миномет не, я, не ну, я у нас да. такой, пока они.